И я задаю такой очень простой вопрос себе и всем. Вот. Он очень банальный, но мне кажется, мы немножко забыли на него ответ. Что это вообще такое театр? В целом, как это, что это за что такое театр? Ну, как можно в двух словах описать этот процесс? Что, что это за процесс театра? Одни выступают перед другими. И оказывается, что например студенты режиссерского факультета третьего, четвертого курса и даже молодые режиссеры, которые, конечно, уже знают, что это театр, они в нем участвуют и играют в нем, на самом деле не могут очень часто в двух-трех словах сформулировать, а что такое театр? Ну, в двух словах, то есть, что это за процесс, описать этот процесс. Давайте попробуем его описать. Я его попробую сейчас описать. То есть театр это моделирование ситуации на глазах зрителей это некая модель, когда вы приходите и прямо перед вами перед зрителем создается определенная модель поведения, бытия, мировоззрения, ситуации, фабулы тем, но это некая смоделированная вещь, то есть это изначально некая некий предмет, это вещь. Это, это, это созданная вещь. Даже если это импровизация, сейчас очень модно, модно стало направление вот в Польше, в частности, импорт имп, называемый из Америки, когда человек импровизирует целый спектакль, даже если это импровизация, то все равно это моделируемая вещь. То есть это сейчас моделируемая ситуация. И у всякой моделируемой ситуации, у всякой модели есть границы. Любая модель, она подразумевает границы. Чтобы, могло, чтобы мы могли видеть эту модель, мы должны видеть ее границы. То есть у нее есть некоторое начало, некоторая середина, некоторые конец условно. В целом модель бесконечна, но помещенная в театр, она становится моделью. Так, само, так же самое вообще происходит со всеми видами искусства. Например, вазу. Берем глину и ограничиваем ее, и получается ваза. Мы берем... На кисть, краски, пишем, получается картина, и мы обязательно делаем рамку. Очень важно, что когда ты приходишь в музей, ты видишь, что вот висит картина, и между другой картиной и этой есть еще стена. И ты видишь, что есть вот эта граница между картиной и другой картиной. Вот эти вот границы – это очень важная вещь. Она отделяет одно от другого. И простите, что я сейчас говорю, может быть, очень банальную вещь, но эта банальная вещь очень важна. Она всем известна, казалось бы, но она – это ключевая вещь, которую мы теряем в подходе к театру. Просто забываем о ней, потому что она само собой разумеющаяся. Но когда говорим о драматургии, то мы должны понять, что драма, то есть пьеса, это создание некой модели, это некоторая конструкция. Это та самая картина, у которой есть одна граница и вторая, и дальше есть стена это некая конструкция, это некое моделирование. Для чего происходит в театре это моделирование? Зритель смотрит на эту модель, и при помощи этой модели он узнает бытие, узнает себя через эту модель. Он себя отождествляет с этой моделью, но в то же время он ей не является. Он смотрит про другую жизнь, он смотрит про Ромео, про Джульетту, про любовь. И он, он сейчас не погибает, он смотрит эту модель, он наблюдает, он становится свидетелем и наблюдателем этой модели. Ему ее показывают. Он к ней участвует, он к ней подключается, но он не является ей, он наблюдает ее. Он ей что переживает, но он видит границу. Границу между этой моделью и им. И вот эта вот граница, когда мы приходим в музей и стоим перед картиной, это очень важно, потому что мы стоим перед картиной, мы видим, что вот здесь мы, а вот картина. И э, Искусство э, — диалог между художником и зрителем. Он именно находится на территории между, между самой моделью и, и э, смотрящим. Потому что если вы вспомните свои ощущения, как вы приходите, например, э, в тот, ну, музей Леонардо да Винчи, вы хотите посмотреть Пикассо, или, Picasso, или да, любую другую картину, то вы подходите и... Собственно, весь ваш просмотр, особенно если это знаменитая картина, он, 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 ведь это просмотр в ощущениях того, что вы ощущаете по отношению к этой картине. То есть вы стоите перед ней. Вы можете поехать, вы можете, сейчас можно купить альбом, и все картины у тебя будут в альбоме, Но все-таки мы приезжаем куда-то в Париж или куда-то и все равно идем в Лувр, чтобы постоять перед этой картиной, Потому что вот это ощущение, что вот я вот эта картина. Вот. Вот я стою перед этой моделью. И эта модель имеет границы. И мы ее видим. Видим эти границы. Мы их ощущаем эти границы. Сегодня, и, поскольку наш мир, он, в общем, до недавнего времени недостаточно структурирован, поскольку вся планета, в общем, в целом находилась в ситуации так называемого традиционализма, когда была, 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 возникла традиция, и все народы. В каждой культуре так или иначе имели свою традицию, как правило, основанную на религии, религиозную традицию, то сейчас, когда наступило время постмодернизма, эти границы, эти, поскольку традиция стала умирать, и традиция сейчас как таковая корпус традиции начинает разламываться, распадаться на части, поскольку постмодернизм не выдерживает традиции, он как бы все или вот разламывает на кусочки, то и эти границы как будто бы стерлись, они как будто бы сегодня стираются. Поэтому основная, например, проблема драматургии современной, буквально вчера вечером я ужинал с директором Национального литовского театра Мартинесом Будратисом, и он мне, говорил, мы с ним как раз говорили про литовскую драматургию, он говорит, вот в Литве нет драматургии, Плохо современный, ну кроме естественной Ивашкевича. И вот один драматург на всю страну. Или там в Польше тоже много разных драматургов, но на самом деле тоже одна фамилия всего лишь. Вот почему. И мы говорили, потому что сегодня современный драматург, он э, молодой человек, он не, он не верит в то, что то, как он напишет пьесу, что она будет так поставлена. То есть он сегодня э, театр режиссерский. И этот театр он не не видит пьесу как модель. Он пытается размыть эти границы. Вообще все пытается как будто бы размыть эти границы. Все целое направление искусства по размыванию и стиранию этих границ. Делается это потому, что как будто бы мы хотим увеличить реальность. То есть мы хотим как бы сделать более доступной реальность. То есть целое целое направление в театре Режиссеры прямо пишут в и говорят, что нужно спасти эти границы между зрителей и сценой. Но на самом деле а, очень важно понимать, что воюют эти а, постмодернисты Вовсе не против того, что, то есть, он не понимает, против чего он воюет, поскольку а, основная война идет только лишь против того, что а, эти границы, они а, должны просто поменять свое это это, эти модели они должны просто поднять свое некое содержание, но не отмениться как границы. Потому что как только они отменяются, то реальность на самом деле она не увеличивается. Она наоборот она становится недоступной, потому что она исчезает в То есть я вам объясню. Например, вот э, самый когда я прихожу на спектакль, то для меня очень важно понять, с кем я говорю, то есть кто со мной разговаривает, кто на сцене. И если сегодня актер делает вид, что он меня не замечает, что он играет по стеной в современном театре, то он делает вид, что меня нет, он изображает, например, гамлет для меня, то реальность для меня, она исчезает. Я думаю, почему это он так играет странно, а для меня, не беря его внимание, что я тут сижу и на него смотрю. Еще 10 лет назад так называемая четвертая стена, она существовала, и это был принцип. Вот он делает вид, что меня нет. А сегодня это не работает. Сегодня после того, как существует там, Евгений Гришковец, Дети, театра. После того, как есть театр, практик в Москве у нас, там, театр, док, и так далее. Ну, очень сложно себе представить, но очень странно молодому, например, особенно зрителю, моему сыну, ну вот смотреть спектакли, которому актер играет, делает что-то никого нет. Это очень странно, то есть это, ты перестаешь ему верить. Но э, как ни странно, как только этот актер в костюме Гамлета от Гамлета, от персонажа начинает говорить с залом, как бы стараясь стереть эту границу, как ни странно, реальность увеличивается, а еще хуже она еще больше попадает. Более нелепая ситуация, чем разговаривающий персонаж в да, зале, представить себе невозможно. Ну потому что он персонаж, а я очень цвет. Он заяц, а я икван. И заяц или укрепок, он разговаривает со мной. И это очень странно. И только дети могут в это поверить, потому что дети, действительно, детям действительно кажется, что это окунь. Но взрослые люди, им это кажется очень странным. И э, таким приемом пользуются, особенно это э, видно у старых мастеров. И, и, и я очень люблю и уважаю старых мастеров, например, вот там Петр Наумович Фоменко покойный или э, живущий Камеру Амдигинкас, вот, э, они как бы пытаясь, вроде бы понимая, что все-таки сегодня театр идет в какую-то современную сторону, четвертая стена устарела, и надо идти в контакт с залом, пытаясь размыть эти границы, они, например, там Пускают там, действия происходят в кафе, то официанты ходят по залу, там, или герои ходят по залу и там толкают, или я смотрел сейчас спектакль Додина на Вишневый сад, и там они в зале, все играют, садятся, но более, но, как ни странно, эффект отчуждения и нереальности возрастает в квадрат когда рядом с тобой сидит Данила Козловский, которого мы ты лично, я его хорошо знаю, а второй, он сидит рядом и делает вид, что он ведь со мной не знаком, и разыгрывает какого-то вот, какого там персонажа, в лопахи, то мне это странно, мне хочется ему сказать, Дань, ты как это заниматься, и он говорит, как дела. Ну, а, потому что граница не установлены. И наоборот, когда я прихожу в театр Кабуки, или я, например, да, вы меня слышите? Да да. да, да, Или наоборот, когда я прихожу в театр Кабуки, традиционный театр, допустим, японский, ну, прихожу, когда бывают такие случаи, там, в Москву приехал, или, скажем, балет классический, где танцует единое озера», то у меня нет вопроса к нереальности происходящего. Потому что я понимаю, что это жанр, это, это заданная условность, она танцует, я не спрашиваю ее, почему она вот в такой, такой пачке, Сейчас вот так Потому что это за жанр, это балет. Я это понимаю. И как же, например, знаете, так же, например, с кинематографом. Вот, например, я сам несчастье снимаю архаусные фильмы которые я не люблю. А я очень люблю жанрные фильмы Вот, например, когда я покажу на Джеймса Бонда, у меня нет вопросов к реальности. Я, я не спрашиваю, почему он так летает или, или перепрыгивает куда-то так, или один побеждает 25 человек. У меня нет такого вопроса, потому что я понимаю, что это жадно. Ну, я понимаю, кто со мной говорит. Со мной говорит, там, я не помню какая компания, DreamWorks, да? Ромал Питч. Э, ну, не помню, какая компания. Но... В общем, со мной говорит компания. И и вот эта компания, кинокомпания, она меня значок, начинается там, 20 век, Фокс представляет. И дальше я понимаю, что вот это вот трансформер. И, и я, я понимаю, эти границы. Эти границы для меня очень четко, ярко выражены, они непонятны. И я их принимаю, как правило, игры. То же самое и в йоге. Если кто-то занимался йогой, значит, есть понятие асаны. Ты приходишь в йогу, и там тебе говорят, есть такая-то асана. Ты ее занимаешь, она ровно такая, она тысячи лет такая. Ты входишь в нее, вот, занимаешь эту асану, потом другую, потом третью, и, и ты становишься этой асаной, и это граница, то есть это форма, это структура, у нее есть четкие, четкое очертание. И с помощью этого ты познаешь реальность. И вот сегодня очень важно понять, значит, говоря о драматургии, что драма yes, — есть, это некая созданная модель от начала это некая модель, показывающая зрителю, но в этой модели должны быть четко обозначенные границы. То есть задача, как мне кажется, у нас как драматургов, это э, показывать, так выписывать эту модель, так ее создавать, чтобы э, в самой модели была заложена возможность зрителя видения этих границ. То есть он Границы видения моделей, границ моделей, они только помогают в реальность. реальности. Даже если это верпатик или какая-то еще форма документального театра, то как только вы стираете границы, и актер как бы начинает делать вид, что он такой вот современный, он с вами так вот говорит, но он, но он говорит не свой текст, а говорит с вами. Сразу же реально опять, она опять исчезает. Потому что вы находитесь в двух разных пространствах. Он в своем пространстве, а вы в своем. И он уже своего пространства с вами говорит.